Да, трудностей много, но планов у нас еще больше. Заводим семьи, разводим мосты, добиваемся, любим, прощаем. А боль, она приходит и уходит. Пенталгин, обезболивающее 0,1. На экране я выгляжу мягкой и нежной. Но без внутренней силы я бы ничего не добилась. Always Platinum с мягкими крылышками, теперь еще мягче. Попробуй защиту 1000 впитывающих микроподушечек. Для меня быть мягкой и в то же время сильной значит быть собой. Меняй правила. Always. Для защиты на всю ночь попробуй Always Platinum Secure Night и спи под защитой каждую ночь. Установи приложение «Сравни.ру» и получи ОСАГО, не выходя из дома. Когда дискомфорт в ногах пугает, отеки, боль, тяжесть могут оказаться первыми симптомами варикоза. Пришла пора действовать. Флебодия 600 влияет на вены изнутри и способствует снижению уже первых симптомов варикоза. Флебодия 600. Первый шаг к здоровью ног. Гол на миллион. Программа, где вы можете превратить ваши футбольные знания в реальные деньги. Ну как можно было догадаться про Китай? Да не надо догадываться, спросите меня просто. Так вот я спрашиваю, ты не Я не отвечал. скажу, это деньги. Господи, да почему же мне все это не достается? Я не понимаю. Что за какая-то... Зачем ты жмешь, если ты не знаешь ничего? И колесо. Гол на миллион. В четверг на Первом. Новая игра X5. Скачай приложение Винлайн. Выбери исходы 5 матчей, и миллион может стать твоим. Да. Слушай, все, я уже не могу говорить. Я помню. Но у меня сегодня совсем не получается по времени. Ну, передай ей, что я люблю ее, и купи ей цветы, как я обещал, хорошо? Все. Позже перезвони. Можем начинать. Да. Так, моему пациенту недавно исполнилось 8 лет. К сожалению, наш коллега, врач из 8-й детской больницы, попал в аварию, сейчас находится в тяжелом состоянии, и поэтому было принято решение транспортировать ребенка в наш медцентр. Да, на снимке хорошо видно новообразование, медулобластома. Расположена опухоль между двумя полушариями мозжечка. В динамике опухоль показывает быстрый рост, и это приводит в настоящий момент не только к давлению на мозжечок, но и к давлению на ствол головного мозга. Рост опухоли вызовет окклюзию молекулопроводящих путей, и проведение, как вы понимаете, крайне опасно. Я ознакомился с планом вашей операции, а вот у меня есть вопрос технического характера. Вопрос к нашему анестезиологу-реаниматологу. Анна Вячеславовна, поскольку медулобластома находится в задней черепной ямке, оперировать пациента придется, положив его на операционный стол лицом вниз. Ну а если вдруг понадобятся реанимационные мероприятия, что тогда? Николай Алексеевич, ну я работала уже с такими пациентами, я готова. Хорошо. Ассистировать будете вы, Марков. Я готов. Хорошо. Сергей Александрович, чтобы не забыть, что там с этими снимками из поселковой больницы? Посмотрели их? Да, посмотрел. План операции составлен прекрасно. Я даже не ждал такого уровня от провинциального врача. Готовы оперировать? Готов. Хорошо, тогда срочно, Михаил Юрьевич, сообщите в эту больницу из Ягодного. Мы готовы принять пациента и готовы провести операцию. Николай Алексеевич, вы не можете давать такие указания. То есть? Медцентр готов оказать квалифицированную медицинскую помощь. Но доставка и операция платные. Михаил Юрьевич, платные, не платные, это мы с вами можем обсудить позже. Николай Алексеевич, дорогой, при всем уважении к вам, к вашим заслугам и таланту, вы сейчас не можете давать никаких указаний. Вы сейчас просто пациент. Родителям мальчика я уже сообщил. И как мы говорим, удачи нам и нашим пациентам.